Yeah. За вашими оцінками, яка ну, ми розуміємо, що бойовики це не просто така, знаєте, та група там регулярна армія, де всі один на одного схожі. Тобто там є різні групи. Представлені, тобто є і місцеві, які приєдналися до цього, yeah, так, yeah. як як називають народне ополчення Донбасу, в мене є. Зараз покажу. Крута. Ось така. Uh -huh. Це з збув Отже. Є це народне оплачення Донбасу, ну, справді місцеві, які приєдналися. Потім є там люди, які закинуті в Росію там ці головна групи ГРУ, які які саме говорили, що це вони першими штурмували будівлі, А вже потім заходили ті люди, які приготовлені. Да -да. Ну і регулярні частини військової армії. Яке десь співвідношення між ними за вашими оцінками? Тобто як багато місцевих, як багато російських військових. По нашим оценкам, ситуация та же, что была, в общем-то, еще пару недель назад. Мы называли соотношение э, треть, где-то это наемники-зеленые человечки, то есть э, российские военнослужащие, и две трети это из местных. Ну, на самом деле, вы правы, очень разношерстная компания, потому, э, потому что там участвует и мелкий криминалитет, который преследует свои цели, далекие от идеологии. Есть и идейные действительно... Э, в кавычках, ополченцы, которые действительно думают, что они там сражаются против какой-то хунты ради какого-то там светлого будущего Донбасса. Есть люди, которые идут за деньги, то есть наемники из местных, исключительно с целью поправить там свое материальное положение. Надо понимать, депрессивный регион, тем более сейчас уже, сколько, который месяц куча предприятий простаивает, то есть люди элементарно без работы, без денег находятся. И, соответственно, то же самое и те силы, которые поступают из России, это как штатные военнослужащие, так и те же наемники, которые, ну, опять-таки, среди наемников тоже подразделяются, это и казаки которые больше, так сказать, за идею сражаются, тоже, опять-таки, непонятно, эту велико, великорусскую. Есть люди, которые чисто на деньги идут, но это в основном военнослужащие запаса, которые имеют опыт участия в боевых действиях, которые имеют необходимые военно учетные специальности, и которых забрасывают. То есть, на самом деле, это, ну, нельзя сказать, что это какая-то однородная масса. Тут очень много представителей разных, так сказать, слоев, которые каждый преследует свои цели.